Дорогие ребята, сегодня мы в гостях у детского центра «София». В эфире развлекательная познавательная программа «Каши-лопы», и я ее ведущая Софийка Ахназарова. Сегодня мы поговорим о праздниках. На свете есть много праздников, но только Новый год отмечают без исключения. Новый год – это веселье и подарки, а вы как думаете? Елка и Дед Мороз. Снегурочка и апельсины. Самки, снег, конфеты, мандарины, салют, волшебство! Спасибо, хорошо. Я вижу, ты очень любишь этот праздник. Нет, я еще не закончил. Это еще оливье, хлопушки, серпантин, каникулы. А вы знаете, ребята, что в Индии, например, ничего этого нет. И украшают не елку, а себя цветами. Mulungani mulandi hafanana hambana kukanela shalalala mulungani mulandi hafanana hambana kukanela shalalala wena na mina hafanana hambana kukanela shalalala wena na mina hafanana hambana kukanela shalalala. Hey, wakilidayada mulungu hafanana wakilidi wakilidayada bula bula na wena. Hey, wakilidayada mulungu hafanana wakilidi wakilidayada bula bula na wena. Mulungu ni mulandi hafanana ambana kukanela shalalala mulungu ni mulandi hafanana ambana kukanela shalalala wena na mina hafanana ambana kukanela shalalala wena na mina hafanana ambana kukanela shalalala. Hey, wakilidayada mulungu hafanana wakilidi wakilidayada bula bula na wena. 8 марта – это когда женщины и девушки в центре внимания. Ах, как жалко, что 8 марта только раз в году. А давайте сделаем девочкам сюрприз. Пусть сегодня для них еще раз будет женский день. Лег на плечи, словно платок, и внезапно распустился дивный цветок. Распустил, словно в сказке, он лепестки, и светло сразу стало вдруг у реки. Дивный цветок, словно счастье первый росток. Дивный, как сон, словно признание в том, что влюблен. Еще не все. У нас еще сюрприз есть для вас, девчонки. Знает каждый в нашей штате, Джонни не соврет. Мы отважные ребята, любит нас народ. И девчонки в нашем сити знают нас. Вы спросите, Билл и Джонни нас зовут. И девчонки в нашем сити знают нас. Вы спросите, Билл и Джонни нас зовут. Мы ковбои, мы отважны и нас двое. Любим девушек прекрасных и лошадей. С ними все у нас окей. А вы знаете, какой самый веселый и смешной праздник? И центром этого праздника теперь считается Одесса.
Праздники – это когда все много фотографируются, шумят, а детям, наконец, можно побеситься. Это когда мама весь день готовит, а на самом празднике очень устала. Праздник – это когда можно вкусно покушать, конфетку даже 2 можно положить в карман, а потом… Праздник – это когда у меня появляется новая игрушка. А если нет подарка, какой же это праздник? У нас в гостях ребята из цирковой студии «Арлекин», веселые и задорные. Цирк – это класс, поэтому мы здесь. Вот и прошла зима, где-то растаяла, и на пороге весна ландыш оставила. Солнце весенний луч зайчиком на стене, ночью мне не уснуть, и днем беспокойно мне. Вот и пришла весна, мне не до сна опять. Вот и пришла весна, это время мечтать. Вот и пришла весна, мне не до сна опять. Вот и пришла весна, это время мечтать. А совсем скоро, через несколько дней, еще один праздник – День Победы. Самый серьезный и важный. Я возьму с собой гвоздики красные, ленточку от Ордена Победы. Мы сегодня всей семьей празднуем праздник на подаренный прадедом. Война, казалось бы, далекая, в этот день как будто снова близко, непривычно, тихо и строго. Молча постою у обелиска. Ветеранам с теплотой сердечную подарю гвоздичек ярких пламя, словно часть огня большого, вечного, нашу благодарность, нашу память. С праздником, мои дорогие друзья, и до новых встреч! С вами была Софика Ахназарова, и для всех ветеранов и зрителей я приготовила подарок. Больше всех я люблю мамочку мою, папу, брата и сестренку, всю мою семью. Каждый день я стою и песенку пою про самую лучшую мамочку мою. Мамочка моя милая, самая красивая, нежная, любимая, мамочка моя. Всей семьёю большой дружно мы живем, мы рисуем, поем, строим новый дом, миллиарды волейбол. Любим поиграть, путешествовать дельфином, плавать и нырять. Мамочка моя милая, самая красивая, нежная. Новый год – это веселье и подарки. А вы как думаете? Цирк – это класс, потому что мы… Поэтому мы здесь. Поэтому вниз приходит пока. Мама родная. Ты, тата, тялка,